Приветствую всем мастерам. Многие используют на углы ленту. Некоторые используют просто бумажную ленту. Но еще лучше использовать с такими металлическими вставками. Почему? Она очень удобная в монтаже. Она гнется и выстраивается вот такой вот уголок. Не то, что там она просто, когда бумажная, хуже. Нет, она не хуже. Просто с металлическими вставками ее намного легче монтировать.